Доброго здоров'я! Ви дивитеся програму Люди і сьогоднішній наш гість представляє таку міжнародну некомерційну організацію інтелектуалів, яка називається ТЕД. Розшифровується ця абревіатура як технології, проекти, розваги. Гасло цієї організації. Ми за ідеї, які варті впровадження в життя. Ну, можливо, я щось трошки не так сказав. Зараз мене може виправити наш сьогоднішній гість у нас в студії, пан Олексій Мараховський, співорганізатор TEDx Київ, так я розумію. Да. Доброго здоров'я. Здравствуйте. Ну, розкажіть трошки, що таке TED, тому що мало хто знає цю абревіатуру, вона якось звучить так доволі еклектично. Тут і розваги, і проекти, і технології. Ось що це таке? Якщо <рес> да? то. это платформа для распространения идей. И начало ее было когда-то давно, еще в 1984 году собралось там буквально ну, какое-то количество небольшое людей, которые в узком своем таком научном кругу решили поделиться какими-то своими новыми открытиями и достижениями. По итогу оно не пошло сразу, да, и потом, через какое-то время, они все-таки решили это возобновить. Второй раз попытка вышла более удачной, вот. И это событие, оно мало того, что привлекло э, зрителей не просто как, как какую-то, да, узко, узкоспециализированную тусовку, такую научную, которая там, э, а, ну, более людей, э, привлекло разных людей туда. И в какой-то момент они решили, что нужно давать этому, в общем-то, распространение дальше. TED — это вообще это конференция, которая проходит в США два раза в год в Калифорнии туда приходит достаточно большое количество людей она проходит три дня билет там стоит около 6 тысяч вот и они собирают какие-то сливки общества туда на да? сливки причем не в том плане да там каких-то самых известных людей а скорее тех людей которые наиболее влияют на это общество они причем могут быть абсолютно да какие-то Абсолютно не публічні люди, але в те же время ті люди, які двигають, які катять цей світ. Якщо можна двома словами, озвучте мету організації, якщо така є Ось, глобальна якась мета, і відповідно стратегії, як досягнути цього. Є яка стратегія в теї? Глобальна ціль — це змінення. Ну, как, как в принципе, многие глобальные цели, они направлены на какие-то изменения. На изменения в обществе, прежде всего, в, в какую-то лучшую сторону. Да? Ну, это если цель. А стратегия, можно вот назвать ее да, идеей достойное распространения. То есть Тед распространяет идеи, и он старается эти идеи сделать достоянием всех. Да? То есть, если Изначально э, он собирался, даже тот же ТЭД собирался, как э, какое-то такое небольшое сообщество, в котором обсуждались какие-то вещи, мало понятные для обычного э, человека. Да? И не то что мало понятные, а вообще даже лежащие где-то там абсолютно за гранью его интересов. То есть он, в принципе, их не поймет, даже потому что он не станет ими интересоваться. Да? Вот. И... Ну, как я для себя в какой-то момент определил ТЭД, это наука с человеческим лицом. Угу. Это когда вот в эти 18 минут бывает, выкладывают какие-то. Целую докторскую диссертацию. Да? То есть, вот человек написал докторскую, да, там у него там сколько-то там сотен страниц и написанных их какими-то абсолютно в, ну, странными словами, которые. Формула Да, и вообще не связаны. И вот он выходит на теди на как спикер и рассказывает содержание этой докторской за 18 минут. И рассказывает ее так, что каждому человеку в зале, который вообще далек может быть там, от химии, от дизайна, от развлечения, от, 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 от чего-то, да. Ну вот от той темы, о которой говорится, и человек в зале поймет это, и главное поймет, что, как эта тема касается лично его. То есть по факту получается, что вот эти идеи, они не просто людей, да, они, ну кросс-культурность, да, кросс-дисциплинарность этой конференции, она очень сильно вдохновляет людей двигаться куда-то за рамки. Да, то есть выдергивает их из какого-то привычного привычного зоны комфорта. Да, ну, зоны комфорта той среды в которой они есть она может быть у них там тоже не всегда комфортно да? угу. но тем не менее привычная какая-то среда и вот они а, как раз говорят о том что вот там интересно там классно и там есть решение многих вопросов которые вот здесь у тебя вот здесь тебя волнует именно в данный момент. Какие э, сейчас э, идеи, скажем, и темы были очень актуальными за последние годы, скажем, на конференции TED в 2013-2014 году? Что сейчас наиболее актуально? На самом деле, ну, я работаю как со спикерами, поэтому меня, в общем-то, все идеи, которые они говорят, все цепляют, иначе, ну те идеи, которые меня не цепляют, я стараюсь не пропускать туда дальше на сцену, mm. да, потому что так ну, вы цензор. ну не я не цензор, в принципе я не один там этим занимаюсь, да, у нас есть целая команда и мы стараемся максимально объективно mm. это придать максимальную объективность этому процессу, ну естественно может быть где-то какая-то субъективность, но в целом как правило реакция зрителей показывает, что мы пока идем правильным путем, вот и Поскольку TED, опять же повторюсь, да, очень междисциплинарная конференция, поэтому mm -hmm. тут ну, нельзя сказать, что эти идеи, они прям четко вот на злобу дня какие-то, да. Вот если у нас сейчас там политика-война, да, у нас такие основные какие-то темы, которые всех очень сильно волнуют, то, ну, в целом мы наоборот стараемся немного, как бы, ну, немного показать, что жизнь, она все равно продолжается, она есть, и нужно так или иначе обращать внимание и на другое тоже. Есть какие-то социальные проекты, которые, скажем, выникли на TED и сейчас проводятся в жизнь? Наверное, на самой конференции нет, но я не знаю, можно ли это назвать социальным проектом. Команда TED была одним из вдохновителей, да, угу. и тем, кто, ну, скажем так, приложил какую-то приложил руку да, к становлению Майдана, скажем так. Да? Еще когда там, когда все только-только начиналось, когда там еще был, стоял вот этот какой-то странный броневичок там в самом начале, да, и там какие-то собирались люди непонятно кто, да, то есть в основном это какая-то молодежь, студенты, там айтишники какие-то, какие-то там этот какие-то там городские сумасшедшие, да, несколько. ну и там между ними уже начинали шнырять где-то политики, да, дабы понять что ну, что да, куда да, и да. как, да. Яквыкоростопин. Да. да и вот туда на этот броневичок вылазили какие-то люди абсолютно непонятные. ну то есть они там а -а -а -а", что-то вещали, их никто не слушал и в целом как, ну не mm -hmm. вообще не ясно, зачем они туда лезли. И э, тогда ну вот мы сделали мы вывели на этот броневичок туда нескольких людей, да, ну и не нескольких, их там было достаточно много, которых, в общем-то, которые имеют какой-то вес в обществе, да, там Евгений Глебовицкий, uh -huh. Павло Шеремета, который впоследствии стал э, министром экономики нашим, э, э, Валерий Пекарь, который сейчас организовал движение «Нова Украина, вот, э, которое... Э, ну, в целом занимается как раз вот какими-то правильными вещами, да, разработкой вот этого смыслового поля, да, в котором э, можно будет найти цель для каждого, да, mm -hmm. и эти цель для каждого жителя этой страны, не просто там для среднего класса, да, а начиная от рабочего, да, от э, самого, от да, от рабочего, от простого самого человека, да, и заканчивая тем же политиком, который шел бы в политику не для того, чтобы набить свои карманы, а для того, чтобы сделать, ну, пускай хорошо реализовать свой какой-то эгоистичный интерес, но чтобы этот эгоистичный интерес совпадал с интересом страны, да, там, амбиции свои каким-то стать, там, не знаю, каким-то великим министром, как, как Черчилль, да, там, или еще кто-то, вот, но вот, вот этого смыслового поля у нас сейчас не хватает, и, в принципе, ТЭД очень, как бы, способствует этому. И тот же Валерий Пекарь, он очень часто свои выступления, э, на, про, ну, которые там, с Новой Краиной связаны, он заканчивает той фразой, которая родилась у него в процессе подготовки к выступлению на ТЭД. Mm -hmm. да, о том, что э, Новая Краина прорастет криз асфальт, как да, як, як трава кризис асфальт через стару. И ну, вот это вот один из социальных проектов, который он, может, не начался на ТЭД, но в целом... Но он, но Тед to spotствовалося, скажем так. Я розумію, що після того, як конференції минула, одразу починається підготовка наступної конференції. Трошки про свои планы можете поділитися з нами, что чекає на наступной конференції? <гум> пока еще нет. Ну, пока еще, сейчас, эта подготовка, вона идет в такой організационной стадії. то есть, это получение лицензии, uh -huh. вот, э, там, опять же, формирование команды. Ну, потому что не формирование, а, скажем так, перек, перекличка, перекличка, да, потому что, ну, mm -hmm. TEDx — это команда волонтеров, которая, это неприбыльная организация у нас, и все люди работают здесь бесплатно, поэтому они, какая-то часть из них уходит, да, какая-то часть остается, ну, все это приходится совмещать, и иногда это такая нагрузка, ее сложно там человеку совместить с обычными своими с постоянной деятельностью, поэтому есть какое-то звено, которое есть все время, да, ну как, которое там на несколько конференций уже ну, прошло, да. вот и сейчас как бы пока мы в таком, ну плюс надо немного отдохнуть после этого месяца такого очень Да, напряжено. напряжено. сказати, що TEDx Київ – це у нас надовго, так Можна вважати, що вже організація точно буде, що якісь проєкти будуть розвиватися, так я розумію? Звісно, вже у нас 2009 -го года существует, і з кожним роком вона все краще і краще ця конференція у нас получается. І ну, це там не тільки моє суб'єктивне мнение, да, а. Зал. <сіх> я смотрю по людям, которые приходять, і да, я розумію, що ми росте, двигаємося вперед, і в цілому мене це дуже радує. Ну я думаю, що так воно і буде, що не набуватиме все більше обертів, все більше, скажімо, матиме вплив на суспільство, чого, власне, я вам. І бажаю дякую за сьогоднішню розмову. Я сподіваюся, що наша співпраця буде ще і надалі. І будуть і ваші спікери тут мати. Угу. Дуже дякую вам за те, що ви прийшли до нас. І вам спасибо. Ось а нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні у нас в студії був Олексій Мараховський, співорганізатор TEDx Київ. Дякую.